Так, ну вопросики. Какие вещи лучше Ближе класть на дно подходим. рюкзака? Все слышали? Кого? Какие вещи лучше класть на дно рюкзака? Теплый. Какие теплые? Какие вещи лучше класть на дно рюкзака? Скажите, огурцы, помидоры или яйца куриные? Ну вещи, ну, одеяло, Штаны толстые. одеяло, ну да, в принципе, да, дальше. Что делать замыкающий в туристической цепочке? Тише, тише, не галдите. Ну вот последний идет, что он делает? Какая роль ему принадлежит? Следить за всеми. Чтобы И никто подтягивать. не встал, да? Чтобы не выбивались. Как называется единица измерения размера рюкзака? Очень сложно для этого делать. Почему сказал? Турист должен быть выносливым и уметь танцевать. Да! Это прекрасно, ребята. Ну, для того, чтобы попасть на костровую площадку, вы должны исполнить несколько незамысловатых движений, которые мы с Леной Владимировной вам сейчас покажем. Вы сейчас смотрите для начала, да, что мы делаем, а потом Закоротила Василий в первую линию. за вторым разом повторяем. Побыстрее. Тебя научит Алена Игоревна? Быстрее сюда. Лена Владимировна тебя научит. Иди в корпус, значит, не хочу. Так, все, смотрим. Хвост тоже там шевелится, иначе никто не пойдет. Гениально и просто. Назад так-то открыли ножку. Сейчас стойте, ничего не делайте, вы посмотрите. Просто смотрите. И раз, два, три, четыре, пять, шесть. Раз, два, три. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Раз, два, три. Раз, два, три, четыре. Веревочка. Раз, два, три. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Я веревочку не умею. Давайте, дядя, похлопали, пойдем дальше. Нет, ребята, повторяем. Все вместе. Приготовили Вместе с ножку. нами. Открыли ножку. А у него болит нога, иди туда. Ну, и палочка у него для этого, да? Открыли. Поехали. И раз, два, три, четыре, пять, шесть. Раз, два, три. Молоточек. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Раз, два, три. Веревочка, тарам. Пять, шесть. Тяжело, да? Если задел, то взорвал. Тяжело. А я не понял, а куда воспитатели-то идут? Нам тоже. Ну, последние стали, тоже туда. Блин, эта кепка вообще тебя не видно. Да, вы думали, все так просто. Ответьте на один единственный вопрос. Для начала, куда вы пришли? На прощальный костер. А что сегодня будет на прощальном костре? Сегодня на прощальном костре на Костровой поляне слет туристов. А кто такие туристы? Те, которые любят путешествовать. А что такое слет туристов? Сбор туристов, да, где туристы делятся своими впечатлениями о своих походах, да, когда они поют очень много песен у костра, ватовские песни это называется, да. А вы знаете какие-нибудь туристические песни? Да. Какие? Что у вас, ребята, в рюкзаках? Что у вас, ребята, в рюкзаках? Знаю, что не очень вы богаты, по земле круглой и богатой вы идете кругом по шагам. Скажите, пожалуйста, а куда вы пришли? На Костровую поляну. А что сегодня на Костровой поляне? Огонь! А кроме костра, что сегодня еще на Костровой поляне? Костер! Сегодня на Костровой поляне слет туристов. А кто такие туристы? Это вы! Это вы, это те люди, кто любит путешествовать. А что такое слет туристов? Это когда они приезжают на место. Когда они все собираются все вместе, когда они делятся впечатлениями о своих походах, когда они все вместе поют туристические песни. А вы знаете туристические песни? Да! Например? Искры гаснут в полете сами, пять ребят о любви поют, чудо хрипшими голосами, пять ребят о любви поют, чудо хрипшими голосами, если б слышали те. Здравствуйте, жители города Золотая Молодежь! Один единственный вопрос, куда вы пришли? На костер! А что сегодня будет на костре? Угостить
Правильно, Андрей. Туристический слет. А знаете ли вы туристические песни? Да! А кто такие барды? Которые поют. Под гитару. Те люди, которые сами сочиняют песни про свою походную жизнь, про свою романтику, да, свои романтические впечатления. Каких бардов вы знаете? Акуджава. Раз. А Высоцкий? Высоцкий, два, еще. Митяев. Митяев, Олег Митяев, три, еще. Никитины. Никитины можно еще отнести, да. Какую песню бардов вы знаете? Сгиб гитару. Милая моя, Какую? Солнышко лесное, где в Юрий каких Висбор, краях хорошо поет. Встретимся с тобою. Солнышко лесное, где в каких краях встретимся с тобою. Замечательно. А есть у вас своя песня любимая отрядная? Походу не сначала? Нет. Люди идут по свету. Люди идут по свету? Да. Давайте. Люди идут по свету, как раз для вас. Поехали и... Люди идут по свету. слете, который проходит у нас, в нашей маленькой стране, в нашей республике Зеленогория. Я предлагаю провести перекличку для того, чтобы узнать, все ли туристические группы без приключений добрались до нашей поляны. Итак, начинаем! Ну, свое название говорите. А ваш девиз какой? Шестой отряд, пожалуйста. Наш девиз. Убедитесь вы не раз, быть друзьями это класс. Наш город стрела. Наш девиз. Мы стрела, нас ждет успех. Победитель Командуй. Наш город. 4-я планета. Наш девиз. Мы 4-я планета. Мы приехали на лето. Наш город. Небо. Наш город. Золотая молодежь. Наш девиз. Золотую молодежь. Только первым ты найдешь. Аплодисменты всем! Ребята, я хочу, чтобы вы поаплодировали самым маленьким туристам. Посмотрите, вот они здесь стоят. Они пришли с детской дачи специально на туристическую слет. Давайте-ка им похлопаем. Спасибо вам большое. Ребятки, скажите-ка мне, пожалуйста, кто к нам приходил на самой первой линейке? Кто к нам приходил на открытие города мастеров? И кого сейчас не хватает на нашем туристическом слете? Туристов. А как их звали, ты не подскажете? Антон и Семен. Ну, Семен приболел чуть-чуть, он мне письмо отправил из города, поэтому туда его госпитализировали. А Антон-то где-то должен быть здесь. Посмотрите-ка направо, налево, везде, кругом. Может быть, он где-то идет откуда-то с рюкзаком своим. А? Не видите? Ну-ка, все на 360 градусов повернулись. В палатке? Подождите, я посмотрю. Ребята, вы совершенно правы. Он в палатке, но разбудить его сможет только
коротенькая, веселая песня. Все вы знаете песню «У похода есть начало». Давайте громко-громко на весь лес, чтобы Антон обязательно нас услышал и вышел к нам на туристический слет. Посмотрите, как он все здорово организовал, а сам уснул. Давайте дружно его разбудим. Похлопаем в такт музыки. Ну-ка, давайте-ка похлопаем, посмотрим. Вот как! Разбудили все-таки! Что случилось? Что стряслось? Ах, как сладко мне спалось! Ты, Антон, забыл про нас! Ждем тебя мы битый час! Приглашение всем послал, ну а сам турслет проспал! Вы, ребята, извините, не хотел я спать, простите. Я вас очень, очень ждал. Костерок вот подсобрал, все украсил, смастерил. В общем, выбился из сил. Ну и сон меня сморил. Что ж, друзья, простим Антона! Громче! Ну вот теперь, я думаю, нужно начать наш туристический слет. Мы не можем начать наш туристический слет. Почему? Потому что здесь не присутствует очень замечательный человек. Причем ей в походе равных нет. Кстати, это президент вашей республики Лилия Ивановна Айкина. Встречаем аплодисментами! Ей действительно нет равных в походе, и вы в этом убедились. Это научила Антона быть таким настоящим, хорошим туристом. Итак, Лилия Ивановна, открывайте наш туристический слет. Дорогие юные туристы, уважаемые взрослые, вот и заканчивается наш туристический второй оздоровительный сезон в Республике Зеленые Горки имени Владимира Николаевича Гулидова. Он был, интересно или нет судить вам, детям, но нам было очень сложно взрослыми с вами. Прошли ряд мероприятий, это были и походы на Красноярском море, это и праздник пожарников, это и дневной дозор, это и зорницы, и многие другие мероприятия. Что-то удалось, что-то, наверное, не удалось. Это всегда так бывает. Но мне кажется, удалось самое главное, что вы сдружились, вы оздоровились. Я не знаю, насколько внутренне, но внешне. Первый, второй, третий, четвертый отряд красавцы шоколадки вас видно заметно сразу. Я думаю, что Турция вам уступает. Там вы так не загорели бы. Дорогие ребята, что хочется сказать? Что вот тот задор, та дружба, которая у вас зародилась в лагере, такие чистые человеческие отношения, чтобы они сохранились и дальше в вашей ребячей жизни. Потому что, я еще раз говорю, ни деньги, ни слава не спасет никогда мир. Мир спасет красота. Красота человеческих отношений, красота души, красота тела, красота просто вот этой природы. Я думаю, что те, кто побывал на Красноярском море, вы прекрасно помните те закаты, да, красивые. Их нигде больше не увидишь. Вот эта красота пусть останется у вас в душе. Теплота наших костров, теплота нашего моря и теплота нашей дружбы. Я вам желаю всего самого-самого доброго, здоровья, счастья, развития творческого, интеллектуального, детского, чтобы вы выросли настоящими человечками. Всего вам самого-самого доброго. Я как главный турист, да, сейчас пиратскую шапку одену. Аплодировать надо в данный момент.
Думаю, что мне не хватает. Я даже ее у костра не снимала, в кашу чуть не упала. Итак, туристический слет открываю! Ура! Ребята, все туристы, которые сегодня собрались на нашей поляне, на наш туристический слет, приготовили номера. Номера юмористические и очень интересные. И сейчас я предлагаю всем туристам, присутствующим здесь, посмотреть на это увлекательное зрелище. Начнем мы с 7-го отряда. Пожалуйста, туристическая группа 7-го отряда. Фантазеры, ждем вас здесь. Поднимайтесь на сцену под аплодисменты. Скорее, скорее. Трусы.
впечатления такие, что в дороге перенес. Если вы соберетесь, посмотрите там и тут. По дороге там, наверное, прорастут. По дороге там, наверное, прорастут. Поварешка, миска, ложка и не бьющийся стакан. Три подушки, три простынки, седой чемодан. Шоколадные конфеты, для воски колбасы. От чего-то 5 таблеток и в полосочку трусы. От чего-то 5 таблеток и в полосочку трусы. Аплодисменты! Великолепное выступление, прекрасная песня, главное про поход, про жизнь в пионерском лагере. Ну что ж, мы продолжаем наш туристический слет, мы продолжаем выступление наших туристических групп. И сейчас сюда, на эту сцену или перед ней, выходит туристическая группа «Стрела». Пожалуйста! Стрела! Скорей! Туристическая группа. До большого, где свежее молоко. Всегда так интересно, уехать далеко. Туда уедем мы. Здесь небо и воздух, и ветер озорной. И даже эти звезды для нас с тобой. Здесь небо и воздух, и ветер озорной. И даже эти звезды для нас с тобой. Здесь только в бассейне холодная вода. Мы с криками летаемся туда. Шоу соревнований и конкурсов мечтей. Зачем нам ехать в город? У нас и лагерь есть. Здесь небо и воздух, и ветер озорной. И даже эти звезды для нас с тобой. Здесь небо и воздух, и ветер озорной. И даже эти звезды для нас с тобой. Когда же расставаться, настает нам пора. Мы сами все прощаться, мы будем у костра. Кристина будет дятел, на лагере стучать. Опять тебе придется, приятель, постучать. Здесь небо и воздух, и ветер озорной. И даже эти звезды для нас с тобой. Здесь небо и воздух, и ветер озорной. И даже эти звезды для нас с тобой. И даже эти звезды для нас с А где же ваши ладошки? Туристический слет, его программу продолжает туристическая группа «Четвертая планета». Аплодисменты туристам! Саша! Саша! Давай название девиз пока.
за заминку, вина не наша, но мы хотели исполнить песню под полюбившийся мотив. В небе летят самолеты. Понимаете? Первый отряд, я думаю, поймет и оценит, да? К сожалению, музыки нет под на-на-на, и вы нам поможете, да? 3-4, поехали! На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. В небе летят самолеты, люди идут по делам. Мы отдыхали в походе с первым напополам. Мы открывали там лето, строили там городок, чтобы на заре соседям нам отдохнуть хоть чуток. Плавали и загорали, кушали 5 раз на дню. Нигде не кормили так вкусно, президент все варил по меню. Нежную песню мы пели, костер пылал до небес. Рядом плескалось море, шумел вдалеке лес. Походу 4-й сдружили, в лагерь еще мы хотим. Хотим, чтоб не отменили походу, что связано с ним. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. Ребят, я думаю, мы очень сильно поаплодируем 4-му отряду. Они испытали стресс от отсутствия фонограммы, но я вам хочу сказать, что это даже хорошо, потому что в походе должна быть только гитара. Ну, в лучшем случае, конечно, баян. И это доказывает нам техника, которая отказывается работать. И правильно, я считаю, делать. Потому что сейчас выходит у нас туристическая группа города Непоседы, которая исполнит под баян люди. Прекрасные люди под баян. Аплодисменты, город Непоседы. Девочки, подальше, подальше, подальше. Мальчик, подальше. Землю мотали, нити параллели, и заземлили. Совершите чудо, руку протяните, надо, чтобы в дружбу верил каждый человек. Совершите чудо, руку протяните, надо, чтобы в дружбу верил каждый человек. Обласкайте взглядом, откройте шутки, тает даже снег. Это так чудесно, если с вами рядом, с нами добрый и веселый, хмурый человек. Это так чудесно, если с вами рядом, с нами добрый и веселый, хмурый человек. О волшебном чуде, пусть планета кружит, всемогущий век, совершите чудо, руку протяните, пусть выходит, люди человек. Совершите чудо, руку протяните, пусть выходит, люди человек. Аплодисменты, удивительная, великолепная песня. Ну что ж, Антон, ты вот за все время, пока шел наш туристический сезон, выучил, как называется туристическая группа 2-го отряда? Да, я выучил. И как Можно же? сказать, объявить. Можно, пожалуйста. И сейчас я приглашаю вот сюда, вот на эту замечательную полянку, туристов, жителей города Звездный. Аплодисменты! Город Звездный! Микрофон, конечно, без микрофона у нас никак. А как вы на турслете без микрофона? Громко. Дай мне
Загорелся, заискрился самой яркой звездой, словно заново родился лагерь милый родной. Загораем мы, танцуем, в дискотеке здесь класс, и кино, и клипы ставим, мы зажжем всегда бас. Это все забава, это все игра, лагерь это круто, ты попал сюда, отдыхай. И зеленый город, отдыхай, делай себе праздник. Отдыхай, весело и шумно, отдыхай, всем отрядом дружно. Отдыхай, всем отрядом дружно. Испытания пройди все и найди себе друзей. И на море очень классно, хоть купайся, хоть спи. Все у нас прекрасно, жаль, что все позади. Это все забава, это все игра. Лагерь это круто, ты попал сюда. Отдыхай, отдыхай, ты в зеленых горках. Отдыхай, делай себе праздник. Отдыхай, весело и шумно. Отдыхай, всем отрядом дружно. Отдыхай, всем отрядом дружно. Очень зажигательно, я бы сказала, звездную песню исполнила туристическая группа города Звездный. А теперь мы ждем сюда, пожалуйста, туристическую группу города Золотая Молодежь. Аплодисменты, друзья! Hey!
Ребята, скажите, пожалуйста, вот я сейчас хочу спросить, ну я думаю, что этого человека знают все, но особенно с ним знакомы те, кто ходили в походы. 1, 2, 3, 4 отряд. Человек, без которого бы ваш поход не считался бы настоящим походом. Который всегда с гитарой, который мастер спорта по плаванию, по горным лыжам, по, я не знаю, как это называется, на водным лыжам, да. Кто это? Валентин Валентинович Ардеев завершает программу нашего туристического слета. Встречаем аплодисментами! Ребят, я предлагаю всем вместе спеть песню, которую знает каждый турист. И вы все, соответственно, изгиб гитары желтой. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Все, многие из вас походники, поэтому песню должны знать. Изгиб гитары желтой ты обнимаешь нежно, струна осколком эхо пронзит тугую высь, качнется купол неба большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Как отблеска заката костер меж сосен пляшет. И что тут спишь, бродяга? А ну-ка улыбнись. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Но все же твою в горле мы тех сегодня вспомним, чьи имена, как раны, на сердце запеклись. Мечтами и песнями мы каждый сон заполним. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Мечтами и песнями мы каждый сон заполним. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Гитары желтой ты обнимаешь нежно, струна осколком эхо пронзит тугую высь. Качнется купол неба большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Валентин Валентинович Ардеев, ваши аплодисменты. Вот, ребята, я хочу спросить у Антона, скажи, пожалуйста, что нужно сделать, чтобы зажечь вот этот большой костер дружбы? Чтобы зажечь этот большой костер дружбы, нужно, чтобы возле каждой палатки маленькие костры должны вспыхнуть добротой ваших сердец. Ребята, только не торопитесь, внимание! Сейчас каждый отряд, каждая туристическая группа встанет за своей палаткой, взявшись обязательно за руки. Обходите палаточный городок, пожалуйста, не ходите по веревочкам. Уважаемые воспитатели, давайте обойдем палаточный городок. И обойдем костерки, да. Каждая туристическая группа.
И подальше. Прямо в цепочечку. Ручки, соедините большой круг. Уважаемые мужчины, те, кто будут поджигать маленькие костры, пожалуйста, сюда подойдите ко мне. Скорей. Ребята, растягивайтесь, воспитатели. Один большой круг. От палаток дальше. Ребятки, слушайте внимательно. За руки возьмемся. Дальше от палаток. В одну линию. Еще дальше от палаток, уважаемые воспитатели, еще дальше. Друзья, ну вы же туристы. И круг сомкнуть, обязательно круг сомкнуть. 7-й отряд, круг сомкнуть. Сомкнуть, первый, сомкнуть. Ничего страшного, что вы от своей палатки дойдете. Ничего не произойдет. Шире круг, ребятки, шире круг. Шире. Еще 3-й отряд, дальше от палатки. 3-й отряд, дальше от палатки. Молодцы. Вот прекрасно стоит 4-й отряд, 6-й, 7-й, 5-й, 2-й, 1-й. И вот, наконец-то, 3-й отряд сомкнул круг. Все. Итак, мы зажигаем огонь дружбы. Костер, гори! Ребят, я хочу, чтобы этот сезон туристический вы сохранили в своем сердце долгие-долгие годы. Потому что вы поняли, наверное, что наша республика всегда с вами. Мы любим вас. Пролетело быстро лето, много радости и лето как прекрасный сон. Новый год друзей нашли, веселились, отдыхали, мы не ведали чай. Как же быстро дни прошли. Маленькие палатки возле палаток зажигают самые достойные воспитатели взрослые Республики Зеленогория. Ребята, давайте попробуем, чтобы от каждого маленького который горит возле вашей палатки, зажегся огромный костер дружбы. Ребята, не грустите, давайте веселиться и ловить хоровод вокруг большого костра. Внимание, сейчас все взявшись за руки, пойдем в правую сторону. Ну, если это возможно, то чуть-чуть легким бегом побежим. Воспитатели, внимание, музыка!
И потом уже будем с вами продолжать работу. Я хочу тебе сказать вот что. На нашем туристическом слете сейчас будут работать игровые станции, по которым наши туристы отправятся в путешествие веселое и незабываемое. А можно с ними сходить? Путешествие? Да. Конечно. Уважаемые воспитатели, все станции находятся на правой стороне. Если вы сможете перейти с левой стороны направо, сделайте это, пожалуйста. И только под присмотром воспитателя туристическая группа передвигается по станциям. Играем, воспитатели! Все на правую сторону станции, пожалуйста. Если не летят, то можете оставить за костром. Итак, воспитатели открыли игровые станции, отряды, можете путешествовать по игровым станциям. А я отправляюсь. Антон, комментарий вида, отправляется по игровым станциям. Станция дружно все переносят на правую сторону. И я сейчас буду смотреть, какие же интересные туристические станции нам подготовили туристы Республики Зеленогория. А я подбегаю к станции Моталки и Скакалки. А в этой замечательной станции, интересно, нужно найти какой-либо предмет, который кто-то контейнер шарики. Угадать ложка, вилка и так далее. А я продолжаю свое путешествие. Подожди, стой, Ой, воздушно. Бой шарика. Начали! Один-один. Еще раз, мальчики! Второй раунд. Один ноль, Шоголов! Еще! На двух побед! 1-1! Решающая битва! Давай, Шок! Я тебя вижу! Начали! Сережа! Настоящие рыболовные умения наших жителей. Ну, я знаю.
Все, Кирилл, время. Пошли подальше, ребята. Я еще супер. Давай, давай. Вот так вот, две шеренги, одна под ней, другая под другую. Иди прямо обратно. Алла, ты не слышишь? Шарик. Ксюша, давай, вставай. Не кидайте шарик. А, типа так, так можно сверху, сверху. Не, ну ты подходи ближе. А, можно, да? Нет. Вот так и сказать. Молодец. Я просто с собой линию. Эй, диджей Бажей! Это фляг был, фляг. Ты сейчас что будешь? Сейчас будет сальдо, друзья. Друзья, чуть-чуть отойдите подальше. Саня, отойди! Коридорчик сделали, коридорчик. Поклопали, это самый безопасный. Давай, Санька. Скажите, что вы думаете? Во! Занятие класс! Итак, дорогие друзья, мы напоминаем вам, что у нас в гостях был директор